Экзекутировать следует таким образом, чтобы с грудной клеткой, соприкасалась лишь, с закругленными пальцами, а не вся дистальная фаланга. Это достигает при ну, вот так вот и перкутируем, блядь, ребята. Перкутировать следует таким образом, чтобы, с грудной клеткой соприкасались лишь закругления пальца. Вот определение правой границы. Сначала по правой средней ключичной линии определяется нижняя граница легкого, затем, палец перисиметр мы перемещаем на 2 межреберья выше и устанавливаем параллельно, искомой границе, перпендикулярно ребрам. Далее проводится перкуссия от средней ключичной линии по направлению к грудине. При первом изменении перкуторного звука перкуссия прекращается, и граница отмечается со стороны пальца, обращенная к более ясному звуку. Ориентиром правой границы относительно сердечной тупости служит правый край грудины. Следует определить, на сколько сантиметров к наружу от правого края грудины расположена правая граница относительно сердечной тупости, или на каком уровне края грудины. Ну и ориентиром правой границы абсолютной сердечной тупости служит левый край грудины. Верхнюю границу определяем по парастernальной линии. Перкуссия проводится по ребрам и межреберьям до притупления звука, относительного или абсолютного. При этом верхняя граница абсолютной или относительной тупости